настроение, мы положительно настроены. Поэтому сейчас мы вам покажем нашу школу. Вначале мы пройдем по магазинам. Вот, посмотрите, где мы обучаем детей, как мы обучаем ребят. Потом возвращаемся сюда. Здесь будет компьютерная презентация. Нам наш ученик поможет ее провести. И здесь же, не выходя потом из зала, Владимир Петрович, ваш коллега, проведет открытый урок, опять же, с использованием новейшей мультимедийной системы вот. Чтобы, ну, нет, лишние передвижения такие по школе не жить. Хорошо? Девочки, наши учителя, познакомят вас с небольшим. У нас нет помещения, чтобы сделать большой музей школы. Ну, небольшой музей школы. О самых наших последних, скажем, достижениях. Как мы живем, как мы работаем. Вот. Если будут вопросы, пожалуйста, ко мне или к Татьяне. Татьяна Евгеньевна приглашает вас всех. Obrigado.